Привет. Ты пришла помогать мне? Всем привет, меня зовут Лиза, добро пожаловать на мой канал. И сегодня мы с вами продолжаем играть в City Car Driving, где я буду сдавать экзамен на автодроме и экзамен в городе. Девка за рулем, девка за рулем, И прежде чем мы начнем проходить экзамен, хочу также вам напомнить о том, что у каждого из вас есть шанс попасть в мое видео. Для этого достаточно просто оставить комментарий под моими роликами. И сегодня повезло Михаэлю, спасибо тебе за твой комментарий. Приступим к прохождению экзамена, пристегнемся, снимем тормоз, какой стояночный тормоз. Так, и включим, нет, не включим, включим фары, потом заведем двигатель и... Все, драйв, и поехали. Буду стараться ехать медленно, чтобы не накосячить, чтобы все сделать аккуратно, потому что по несколько раз проходить одно и то же, конечно, бы не хотелось, потому что здесь, если я завалюсь один раз, то мне придется проходить все заново. Будет видно, например, если я уже дойду до какой-нибудь горки и такая, все заново. Далее это что? Это разворот. Постараемся сделать аккуратно разворот. Забыла, что нужно делать. Включаем заднюю. Выкручиваем руль до конца. И постараюсь прям медленно-медленно. Ну как, это, конечно, не медленно, но вот. Еще чуть-чуть, вот так. Все. И обратно. Отклонение от траектории. Отклонение от траектории. Ну, ничего страшного. Я думаю, в настоящей жизни там небольшое отклонение траектории, это не будет как... Вы выехали за пределы зоны упражнения. Так, пробуем еще раз. Ладно. Ничего страшного. Видимо, с первого раза сдать этот экзамен мне не дано. Разворот. Опять же. Где я и завалилась. Причем завалилась-то на самом легком, что обычно и не должны заваливать. Сдаем назад. Быстро я, конечно, это сделала. Но он мне даже вроде бы ничего не успел сказать. Вот, хорошо. Дальше проезд регулируемого перекрестка. Во, все. Ждем зеленый, поехали. Наверное, завалить такое, это... Даже я такое не завалила. Так, выполнение упражнения гараж. Въезд в бокс с задним ходом. Как-то я разогналась. Так, еще чуть-чуть. Вот так. Это, наверное, для меня всегда будет самым сложным. Ну ладно, постараемся. Так, как-то надо выровнять. Я уже вижу, что там сейчас конус пострадает. Нет, не пострадал. Удивительно. Как-то я просто не ощущаю габариты машины, и прям, не знаю, мне прям сложно это делать. Чувство такое, будто я опять выезжаю куда-то за разметку. Так. Так, все, остановимся здесь. Так, как там было по заданию? Все, теперь убираем стояночный тормоз. Переключаем. Выровняем руль. И поедем. Не поедем, ой. Вот, все, теперь поедем. Все, так это получилось, хорошо. Далее парковка. Параллельная парковка, я даже не знаю, что из этого сложнее. Мне просто кажется, что я немножко тороплюсь, и прям так суматошно получается. Так, все, остановились здесь. Ну, привет. Привет. Ты пришла помогать мне? Кто еще не знает? Это наш инструктор. Видите, да, что здесь никого нет. На самом деле здесь сидит вот кошка. И она помогает. Извините, конечно, но вам придется покинуть автомобиль. Где я?
Я потерялась. Я потерялась из-за кошки. А, нет, все, я не потерялась. Или потерялась? А, нет, не потерялась, ладно. Параллельная парковка. Ой, конус. Вы наехали колесом на линию разметки. Вы наехали колесом на парковку. Это ужасная, страшная параллельная парковка, которую я очень боюсь выполнять. Наверное, все-таки это сложнее, чем бокс. Хотя, если научиться нормально смотреть по сторонам, это, наверное, даже не так сложно для кого-то. Так, выкручиваем руль. Так. И поехали аккуратно, пожалуйста. Так. Так, пожалуйста. Прям боюсь. Как бы стараюсь смотреть в зеркало. Отклонение от траектории. Так. Вы выехали за границу участка упражнения. Я пыталась уже кучу, наверное, раз сделать эту параллельную парковку как правильно, как я вот до этого ездила, но у меня ни в какую не получается это сделать, поэтому я постараюсь выполнить это хотя бы вот так вот видом сверху, потому что это все-таки игра, и я совсем не понимаю габариты машины, и прям мне сложновато, я уже опять начинаю отклоняться от траектории, и прям тяжело это дается сделать эту парковку. Не представляю даже как в жизни. Так, я заехала. Теперь мне нужно встать на ручник и нейтральная. Так, дальше. Все, мы типа припарковались, да? И, наверное, это будет засчитано. Теперь мы нажимаем тормоз, снимаем с ручника и поехали отсюда. Так, аккуратно. Господи, слава богу. Наконец-то это получилось. Далее повороты на 90 градусов. Я думаю, это не так сложно. Может быть, даже будет легче, чем змейка. Хотя я, наверное, уже не буду загадывать наперед и говорить, что там что-то легко, что-то сложно. Просто буду стараться максимально медленно это проезжать. Все, это я проехала. И дальше у нас горка. Так, мне нужно встать на ручник перед знаком стоп. Я помню, в прошлом видео я это плохо сделала. Так, в общем, встаем на ручник. Встали мы на ручник, постояли такие, типа. И что? Как поехать? И поехали, в общем. Выезд за линию стоп. Все, я должна подъехать и перед стоп-линией остановиться. Нажать на ручник. Отпускаю тормоз. Убираю ручник и еду. Все. Так. И надо остановиться перед стоп-линией, пожалуйста. Превышение расстояния до линии стоп. Так, все. Я надеюсь, это все. Задание завершено успешно. Поздравляем, спасибо. Все. Слава богу. Все, теперь у нас экзамен в городе. Пристегнулись, ручник сняли. Так, и... Так, я сначала, наверное, покажу... Заведу машину, потом покажу поворотник. И сейчас можно уже ехать. А ближний свет? Ближний свет. Все, включила ближний свет. Все, можно ехать. А куда ехать? А мне скажет? И что, и куда? И куда мне ехать, скажи? Направо. Посмотрели, никого нету. Так, тут, наверное, надо притормозить. Постоим, подождем. Наверное, лучше будет ехать медленно и делать все медленно, чем я сейчас куда-нибудь врежусь, опять что-нибудь сделаю не так. Но я надеюсь, что это будет легче, чем на автодроме, потому что на автодроме я уже намучилась.
Через 100 метров поверните направо. Так, я вижу, сверху тоже показывают, куда нужно ехать. И, я так понимаю, нам в общей сложности нужно приехать еще 2700. Ой, как-то я резко это сделала, ну ладно. На следующем перекрестке поверните направо. Мы кругами, что ли, будем кататься здесь? Кто уже сдавал на права, можете написать в комментариях, похож ли этот экзамен, который сейчас здесь, на экзамен, который проводится в реальной жизни, и также похож ли экзамен на автодроме, на экзамен, который, опять же, в реальной жизни, потому что я на права не сдавала. Кстати, еще по этой же причине можете меня строго не судить, потому что с этим, вообще с этими правилами, с этими автодромами, экзаменами я сталкиваюсь впервые вот здесь. Как-то очень много машин, и все так странно себя ведут. Так, мне здесь. Здесь повернуть направо. На следующем перекрестке тоже нужно будет опять повернуть направо. Так, и, наверное, больше 60 разгоняться же мне нельзя. Поэтому будем ехать просто медленно и смотреть по сторонам. И аккуратно. Так, никого. Все, можем поворачивать. Не привыкла, что в ETS поворотники, они автоматически выключаются, а здесь нужно еще раз нажать, чтобы выключить. Так, через 50 метров нам опять нужно будет повернуть направо. Снова кругами. Так, все, у нас загорелся зеленый, мы наконец-то можем поехать. Тут так долго стояли, ждали. Такой большой еще поток машин. Прям куча. Интересно, если я попаду в ДТП, наверное, сразу заново придется сдавать. А в реальной жизни... Не знаю, как в реальной жизни сразу допускают до следующей пересдачи или через какое-то время там отправляют, например, подучить, может быть, какие-то правила. Опять направо. Да, мы все красные светофоры сейчас соберем. Просто стою абсолютно на каждом красном светофоре. И они еще так медленно начинают ехать, когда зеленый загорается, что чувство такое, будто я даже на зеленый сейчас приехать не успею. Так, здесь нам наконец-то надо налево. Главное не въехать. Ага. Все, красный. Я лучше постою, подожду. Почему сигналят? Я же вроде все делаю правильно, зачем сигналят? Так, все, загорелся зеленый. Показываем поворотник. И поворачиваем налево. Так, красный здесь. Ждем, стоим. Но, в принципе, сравнивая с экзаменом на автодроме, это, наверное, правда, не так сложнее, как если бы... Не так сложнее. В общем, у меня уже язык заплетается, потому что я так переживала сдавать этот экзамен. В общем, на улице это легче, как мне кажется. Так, через 61 метр направо. Это здесь направо или дальше направо? Он, наверное, повторит еще раз, как мне поворачивать. Выполните разворот, не доезжая до перекрестка. А где перекресток вообще там? Видите? То есть чисто теоретически я могу прямо здесь развернуться или где, или как? А если мне мешает эта куча машин? Так, вон там, видимо, уже перекресток. Ладно, давайте здесь. Раз не доезжая. Вот я правильно делаю, я не знаю. По газу. Поверните направо.
И опять нужно будет поворачивать нам направо. Да, через 100 метров. Машина передо мной как будто бы поворотник и не показывала. Может, мне показалось, конечно. Так, налево. Так, я успею, я надеюсь? Да, успеваю. Так. И снова налево? Или куда? Так, ага, через 100 метров направо. Я как навигатор. Снова у нас красный светофор. Господи, я подумала, там в зеркале заднего вида лошадь за рулем сидит. Она такая страшная. Боже. Это усатый мужик и лошадь, а это женщина. Здесь странные люди прорисованы. Я правда подумала, что это лошадь просто какая-то. Конь сидит. На BMW, между прочим. Или это не BMW? Похоже. Разворот, не доезжая до перекрестком. Мое любимое. Сейчас мы бабку эту задавим тут. Так, пусть машина проедет. Я не знаю. Надо как-то показать поворотник и как-то здесь развернуться. Ну как сделать это, не заезжая на проезжую часть? Остановка не у края проезжей части. Остановка не у края проезжей части. А где она должна быть? Мне страшно. Если сдать задом. Сейчас 100% все, до свидания будет. Девушку вы не сдали, выходите из машины. Права увидите в следующей жизни. Так, все, последние там сколько? 44 километра нам осталось проехать. Надеюсь, я ничего сейчас не завалю. Я даже покажу здесь поворотник на всякий случай. Не знаю, нужен он здесь или нет. Так, 3 метра. Что нам нужно сделать? Оставите машину в ближайшем разрешенном месте. Ближайшее разрешенное место. Но там дальше знак, а я могу встать вот здесь, например. Вот так вот встать, вот так вот. О! Въезд на полосу движения без включенного левого поворотника. Ну, как я и говорила раньше, у меня нет никакого опыта обучения в автошколе и опыта вождения настоящей машины в жизни, поэтому, возможно, мне сейчас здесь просто не хватило каких-то теоретических знаний, да и практических тоже, для того, чтобы сдать этот автодром. Например, да, я знала, что нельзя останавливаться на пешеходном переходе, но я не знала, что нельзя останавливаться ближе 5 метров перед ним. И получается 5 метров после него. Я этого не знала, просто потому что я не обучалась в автошколе, поэтому, пожалуйста, не судите строго меня. Меня уже здесь и так строго посудили. Я не сдала. И я записываю это видео уже 4 часа, поэтому я надеюсь, что я вас просто этим хоть немножко повеселила. И не забывайте о том, что в субботу будет стрим, а в воскресенье будет видео по одной очень интересной, но старой игре. И свои предположения вы опять же можете написать в комментариях. И также можете по поводу этого ролика написать свое мнение, что я сделала не так, какие правила я не учла и что мне стоит доработать для того, чтобы все-таки в следующий раз, если я решу вернуться к этому экзамену, что мне стоит сделать для того, чтобы, точнее, что выучить для того, чтобы я смогла сдать этот экзамен. И на этом все. Большое спасибо за просмотр. Всем пока. Девка за рулем, Девка за рулем,